Максим Музика в нашій студії, добрий вечір. Пане Добре. Максиме, дякую сердечно, що прийшли. Дякую. Як ви, як представник громадського сектору Майдану, який багато грошей, зусиль, нервів, часу витратив на те, щоб виконати ту роботу, яку мало би виконувати Міністерство оборони, Міністерство внутрішніх справ, уряд кінець кінцем, та оцінюєте цю ситуацію з комплектацією, з оснащенням наших і взагалі там справ. Розумію, для того, щоб адекватно оцінити, мені треба, мабуть, перейти на російську. Будь ласка, бо в мене, бо я, людина у людина в Україні. Я, я не сварюсь українською, тому мушу перейти на російську. Ну так, між іншим, українська мова матюків немає. Так, так, так. У мене зараз лише сам саме цей словарний запас, який в які. Так, что касается обеспечения, да, давайте сразу скажем, вот сюжеты идут, я даже не успеваю mm -hmm. смотреть, у меня самого телевизора нет, чтобы mm -hmm. это видеть, но я общаюсь с людьми, общаюсь с людьми на передовой, более того, я получаю в день по 5-6 запросов от родственников, которые в слезах, э, в, не знаю, в чем еще, но просто просят, у меня там муж, у меня там брат, у меня там сын, и они голые, боссы, им нечего, то есть ну, про бронежилеты я молчу, есть, давайте так, то есть нечего есть, нечего... То есть и при этом все, все, все кричат, что все хорошо, прекрасно, маркиза. То есть такого не бывает, что все, все кричат, что плохо, а на самом деле все хорошо. Mm -hmm. вот. Ситуация плачевная, давайте говорить прямо, даже те самые батальоны, которые на виду под Киевом базируются, где есть возможность любой съемочной группы поехать, посмотреть, взять интервью, пообщаться с ребятами, пообщаться с родителями этих ребят. То есть даже там ситуация плачевная. Вот. Если мы говорим о том же втором батальоне Нацгвардии, вот, с которого, собственно говоря, я начал помогать, начал помогать по одной простой причине, потому что там два моих друга оказались там, и тоже они просто попросили помоги. Да, бронежилет. Mm -hmm. Бронежилет. Я вас попрошу, мы его покажем, э, и вы оцените э, его якость и, а да? то Да. Да. То есть, соответственно, то есть начали помогать, потому что просто просят, просто помоги просят, и, соответственно, из-за того, что вот есть такая какая-то популярность в том же социальных сетях, есть люди там несколько тысяч, которые следят, которые готовы тебе лично там, под твое личное слово перечислить Ваше. деньги. Да, безусловно. Mm -hmm. Все я не, не, не собираю там широко, не, не прошу помогать людей, которые меня не знают. Наоборот, кто меня знает, кто доверяет, пожалуйста я помогу, отчитаю за каждую копейку. То есть точно так же делают другие активисты. То есть почему мы, мы друг друга знаем, Нам нас там 10-20 человек, не больше. То есть мы знаем... Как называется ваша коза <свечес> <ой, свечес> нету нет, нет официального названия. <свечес> то есть, потому что все равно... С ребятами, это просто группа? Групп, ну, то есть как, как группа. То есть, один, то есть вот мы, например, вот сейчас вот втроем у нас склад-офис на троих, <свечес> то есть где мы сортируем, распределяем что-то, что-то что разделяем и отправляем на восток. Там три активиста, каждый из которых собирает на себя. <свечес> По одной простой причине, что вопрос отчетности – это твой личный вопрос совести. То есть для одного просто достаточно там фотографии разместить, сказать спасибо, ребята, собрано столько это все отправлено. Другие ведут бухгалтерию, там, под присмотр чуть ли не аудиторов для того, чтобы иметь совесть чистой, то есть и образ чистый. Uh -huh. То есть собираем много, то есть, ну, как много, знаете, что значит? Много, но никогда недостаточно. То есть есть люди, которые собирают сотни тысяч гривен, но это никогда недостаточно. То есть для того, чтобы вы поняли, что купить один тепловизор – это примерно 4 тысячи долларов. А они нужны. То есть если мы хотим, чтобы ребята вернулись живыми, они нужны. Владимир Митрофанович Пуришкевич был такой депутат в Четвертой Государственной Думе. Когда началась Первая мировая война, он оценивал деятельность правительства по обеспечению армии. Задал сакраментальный вопрос. И этот вопрос вечный. Это глупость или измена? Да. Знаете, я боюсь, что там 50 на 50. То есть глупость и измена и желание украсть под шумок, скажем так. Понимаете? Это есть, это есть, это присутствует, но глупости там столько, что иногда ты думаешь, что просто можно списать все на глупость. Это Глупота МВС, Министерство обороны, службы безопасности, психоразум. Вы знаете, давайте, давайте говорить так, да, то есть те люди, которые сейчас там стоят и которые занимаются обеспечением, при, какой, есть при каких условиях они там оказались, то есть они же не сейчас там оказались, то есть они привыкли воровать. Ну, извините, когда там во втором батальону у нас гвардии, вот это пресловутый набор, да, что я говорю, да, выдали один комплект парадной формы, одни берцы, в которых невозможно бегать даже, и каску. Это было там вот, буквально, нас отправляют через три дня, вот у нас то, что есть. Помогите. То есть не было в чем тренироваться. Не было, ну давайте говорим, не было сменги. То есть, естественно, ребята, когда они отправляются на восток, они что-то купили на секонд-хенде, какую-то амуницию натовскую. Я говорю про второй батальон, батальон национальной гвардии Украины. Это нет, нет, это не министерство обороны. Министерство обороны говорит, мы к этому не имеем никакого отношения. Это что, нацгвардия. Э, ну да. Но <с суть в чем, что вот это у них было. Естественно, ребята покупают все, что могут за свои деньги. И выглядят они как сброд на востоке. То есть, если это ребята смотрят там, местные жители смотрят на нацгвардию и ожидают увидеть элиту общества и видят, извините, сброд в с, нато, с натовскими нашивками, потому что на секонд-хенде купили такой, То есть, извините, великобританская форма, э, британская форма, немецкая форма, без, без всяких вопросов mm -hmm. продается. Кеды, кроссовки, ну все, что было. Что смогли, то, то и купили. И это все постоянно, и это под присмотром. Но когда приезжает там господин Яценюк, Турчинов, кто еще туда приезжал, я помню эту показуху, это смешно было, потому что ребята одевали парадную форму, прыгали перед ними 4 часа, прыгали прыгали, потому что они прыгали. Ребятам специально для того, чтобы показать красивую, там, выстрелить весь боезапас, привезли спецназовцев каких-то, которые стреляют из гранатометов. Это стреляли не добровольцы. Вот вы прыгаете там, подтягиваетесь, немножко стреляете, вот вам каждому там по несколько патронов, чтобы было видно, что вы занимаетесь. Я так несколько питань маю про цей бронежилет, специально, как бы вы его оценивали? Ну, оценивать, на, на что... Это наш студийный, да? Да. Це приблизно то, что треба, сколько бы таке коштувало. Давай, давайте говорить прямо, да, то есть надо, надо, надо Я думаю... смотреть, что здесь внутри, да, то есть угу. прежде чем. Да, прежде можно показать, это да, скажем, угу. у вас Открывается пластина. Бронежилет – это бронежилет, то есть вот то, что внешне вы видите, это большая красивая штучка, да, вот mm -hmm. здесь вот она, я думаю, что в Китае сделана. Ну, очевидно, да. Ребята шьют сейчас и в Украине mm -hmm. подобные вещи, то есть не проблема пошли mm -hmm. на самом деле, то есть, но ну, главное вот эта часть, mm -hmm. которая защищает, yeah. это просто под, помогает. Uh, вот здесь, в этой пластине, я не вижу, кем она сделана, mm -hmm. я не вижу, кем она сертифицирована, mm -hmm. я не вижу, какого класса. Mm -hmm. uh, поэтому, если ну, такой бронежилет попадает uh, на передовую, ребята сделают просто... Отошли і и выстрелили и, и посмотрели. А, потому что я не знаю, то есть, честно говоря, может, это хороший бронежилет, может, это Чого Майдан навчив або не навчив керівництво Министерства оборони, як воціна чутки про призначення більш ніж ворогідні, у нас кажуть, в гудийному середовище, про повернення Анатолія Гриценко на посаду министра оборони? Пусть показывает себя. То есть он, он писал, он просил, то есть Пусть себя. Я, Вы знаете, я не занимаюсь обучением э, чиновников. Мне угу. некогда этим заниматься. Но откровенно говоря, то есть, наша задача. собрать деньги, купить, отвезти. Кто я гроши? Люди, обычные люди. То есть обычные люди. А вот мне приходят от одной гривны до трех тысяч. Самое большое было три с половиной ваш персональный рахунок. Да, но, к сожалению, я не имею права открыть там какой-то там большой. Ну, может быть, и имею, но у меня нет времени. на mm -hmm. это. Если меня за это возьмут там под белые рученьки, скажут, что вы машина. Податково, скажут, Без вопроса. Да, ну, заплатили Давайте да. говорить. То есть, будем переходить к квазиправовым методам воздействия. Mm -hmm. То есть пусть берут, без вопросов мы устроим веселую жизнь. Мы это кто? Uh, ну, вы громадские? понимаете, я прекрасно понимаю, что людей много, да, то есть и вот у нас там, человек 20 занимается mm -hmm. этим. То есть если любого из нас возьмут, мы поднимем всех. Mm -hmm. ну... Максимы, вот эти деньги, которые люди сдавали на рахунок Министерства обороны, 565, кажется, был номер. Вам что-то известно про их долю, как они? Они же якобы отчитали. В нашей форме называется... На отмахнись. Да, ну я, я вот за все. Такие Вы говорить, знаете, да, я, я, я проще, да, то есть я, я прекрасно это понимаю, то есть это ж все везде одинаково происходит. То есть они тратят это не, на неизвестные банно-прачные услуги на закупку наволочек. Mm -hmm. а, когда пацанами, извините, нету спальников, нету кариматов, на чем спать. Мы же видели, вот, когда батальон тренировался, вот дожди шли. Ребята смеялись, даже по палатке с тапочки вымывала из палатки. Mm -hmm. На чем они спали? При этом, обратите внимание, при этом я не говорю, что ничего не было. Волонтеры были, спонсоры были, mm -hmm. спонсоры несли деньги. И на складе того же второго батальона были спальники, mm -hmm. были карематы. И когда ребята об этом узнали, они же добровольцы. Они пришли к руководству и говорят, что за ерунда. Mm -hmm. То есть мы вообще. Вияватися. Дивіться, тут ще одна справа є. От нібито серйозний політик там, шанований в суспільстві Володимир Бондаренко, він сьогодні, здається, подав у відставку з посади голови Київської міської державної адміністрації, він заявив на весь світ про те, що Київський батальйон територіальної оборони, якщо я нічого не переплутав, там він готовий цілком до виїзду в зону бойових дій. Так? Насправді не готовий, там нічого нема. Я повторюю питання, це дурість із зрада, окозамилювання, їх дурять, очільників дурять. А, ну, що чи, це? Чи человек... не Кіне... розпад держави вже? Чи того, що від неї залишилося? А, а ми бачимо реалії. Mm Тобто, -hmm. давайте так. Тобто, якщо людина хоче знати правду, особливо такого рівня, як Бондаренко, mm -hmm. чи хто, він бере свої ножки, ручки, бере людей, їде і перевіряє. То есть не его помощники звонят, что вот приедет проверка, подготовьтесь. Едет и проверяет. И говорит с бойцами, которые там находятся. Без камер, без ничего, без руководства, без командиров. И говорит, как на самом деле. Что вы умеете, чему вас научили. Что вы есть -то? Как минимум, да, ну, то есть Бондаренко мог бы это спросить. То есть это нормально. Если ребят отправляют, извините, на фронт, когда они научились всего-навсего один раз выкопали окоп, и это говорят, что вот инженерная подготовка молодцы у вас есть. И они приезжают, им говорят, стройте блокпост. Они говорят, а где, а из чего, а где лопаты? У нас одна лопата. А да где будет, мешки? Да будете в бою, да. Да, ну вот примерно так. А стройте блокпост. Естественно, никто, что происходит? Если мы видим тех волыняк, которых отправили туда, во-первых, у меня вопрос, кого призывают. То есть не всегда тех людей, которые у меня, многие ребята пошли, записались добровольцами, в военкомате оставили данные, но при этом их никто не вызывает. А вызывают неизвестно кого. То есть с той не пришло куча каких-то непонятных алкоголиков. На их, э, руководить ими поставили выпускников военных кафед. И что дальше? И что мы видим? То есть естественно они посылают их на три буквы сразу же, бухают там. Сейчас их на переподготовку, на, на отсев просто, на отсев. Потому що дійсне кого набрали, Но треба спрашивать з того, хто не біра ці Максима. Ми отримали разом з президентом в одній особі Верховного Говнокомандувача. Він своїй нагорційній промові сказав, що висловився в тому дусі, і після того він повторив цю думку, що антитерористична операція не може тривати місяці, Вона повинна тривати, ну мягко кажучи, дні да і тижні. Це від незнання, це реальна оцінка ситуації. Це планы на будущее, как бы вы это оценили, как военные силы с uh -huh. вашей точки зрения, с точки зрения тех людей, с которыми вы говорили, відреагували на призначение легитимного главка Верха. Мы очень рады, что наконец-то есть легитимный президент. Uh -huh. Очень рады. Петр Порошенко, ради Бога, работает. То есть никаких вопросов. Реагировать на слова? Mm -hmm. ну, ну, честно говоря, то есть это смешно. Потому что ребята там реагируют на пули, на минометы, на все остальное. Там реагируют. Привезут, сделают. Понимаете? То есть вопрос в том, что, к сожалению, обеспечение, как было, такое остается. Я не знаю, это от глупости, от недомыслия, от нежелания разобраться. От того, что ну, вот такие вот цепочки управленческие что выстроены, что, к сожалению, не может дойти помощь. Я не могу этого сказать. То есть я не имею внутри этой информации. Mm -hmm. Я вижу результат. О результате я говорю, что, ребята, проблема, Пробле... решить я не могу, к сожалению, да, то есть во многих вещах мы выступаем в качестве людей, которые кричат, бегают. ну то есть у нас камень тяжело бросить, потому что мы еще и работаем, то есть мы за свой счет ездим туда, например, в тот же четверг, пятницу, вот мы повезем опять, потому что каналов доставки нету. То есть логистика везет. А какая логистика? Сами везем. Через новую почту отправляем, или через какого-то курьера пытаемся поближе чуть-чуть доставить, чтобы оттуда забрать. Или сами везем из Киева. То есть я не говорю какой-то сделать Сделайте приемную армейскую почту, полевую почту, чтобы можно было конкретному подразделению доставить этот же бронежилет бесплатно, за, за счет государств. Нет, я должен заплатить за его доставку. Или я должен сесть на машину и его довести, чтобы спочатку, конкретный боец. Спочатку вы ему Еще заплатить, должен купить. Заплатить, да, безусловно, купить. Найти, привести контрабанды, возможно, из Европы. Это тоже вещи. То есть, а как кевларовые каски? У нас они производятся? Нет. А попробуй привези их. Сертифицируй их вначале. Да? То есть, организуй производство, растаможку. Сколько лет пройдет, прежде чем? И мы а... говорим о антитеррористической операции. Mm -hmm. Давайте сейчас. Вот, вот есть в Европе каски. Давайте закупим их. Сколько бойцов участвует в антитеррористической операции? Известно? Мне не. Ну, вот, ну вот, примерно, пусть скажут, 10 тысяч, да, или 20 тысяч. 20 тысяч кеваровых касс. Мы покупаем там, не знаю, там, по 50 евро за штуку пусть. Они купят, я не Нам приходится доставать их от там, 50 евро до 100 евро и, и выше. Mm -hmm. Потому что, к сожалению, это контрабанда, это надо еще достать, это надо еще найти в Европе, чтобы привезти сюда. Вот. Пусть по 50 евро. То есть это, это много денег? На 10 тысяч бойцов? По 50 евро? Это, извините, но это 500 тысяч евро, это полмиллиона. Сколько, людей, сколько денег было потрачено на избирательную кампанию. Сколько жизней можно было, извините, спасти, если бы эти деньги были не дякую за довиру, извините, на каждом углу по два этих билборда. А заплатите эти же деньги за бронежилеты, за каски и отправьте их туда. И это будет дякую. Напишите на них, дякую за доверу, пацанам все равно. Да, мені було дуже цікаво, я за цим спостерігав чотири ока, якщо можна сказати, на якщо можна так сказати, на цей президентський прийом, який був влаштований на горуційний, куди приїхала ця вся, я не хочу давати моральних оцінок. На, скажімо по простіше, регіональна еліта. Регіональна а елітальна еліта, на її, як завгодно. Не всі люди, які вчора облизували. Ноги і все, що до нижче пупка у колишнього президента тепер так само цілують нову панську пантофлю. Було цікаво, чи служба протоколу, чи знайдеться якась людина з числа видатних політтехнологів, яка просто там проведе збір серед цих мільйонерів грошей на те, щоб підтримати збройні сили. Хто з них думав я оголосить там, пане президенте? Мій син завтра піде захищати батьківщину? Я накрав мільйони. <реш> Мені соромно, я віддаю ці мільйони, щоб зберегти чиїсь життя. І знаєте, що я почув? Абсолютно так. тиша. Звичайно Звичайна тиша. Абсолютно тиша. Ми маємо усвідомлювати, ми маємо те, що маємо, да, кажучи словами якогось із наших президентів. Але все одно ми маємо щось робити з тим, що відбувається. Якщо нічого не робиться, але це на слова. Тобто ми, ми ж розуміємо ціну питання. Життя. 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 І якщо це нікого не цікавить, я не кажу нікого. Є люди, окремі люди є допомагаю, бізнесмени допомагають, не хочуть світитися, допомагають, привозять. Mm -hmm. Я не кажу, але є люди, які ховаються за спиною, у них все добре. Mm -hmm. Вони вчора за. Наскільки полі... не вистачає. Да. <паснуться> З вашої точки зору, ну тоді російською, нас <паснуться> там режисери поставлять піп в ефірі, я думаю, якщо встигнуть. З вашої точки зору, затягування цієї контртерористичної операції, антитерористичної операції перетворюється на бізнес, на велику політику. Це спосіб розміну. Що це? А давайте говорити по порядку. Да? Давай. Бізнес. Війна вигідна всім. Война все спишет. Но я не говорю про бойцов, я не говорю про их матерей, я не говорю про их близких. Потому что я сам буквально там, три дня назад вскакивал со слезами, бежал, потому что пришла смс. Говорю, что uh -huh. я не знаю, что делать. Да? Потому что тот, тот, тот товарищ, который у меня тренировался, пишет, что я с осколочным ранением в шею лежу в больнице. Uh -huh. Так и не, вы, не вынули, к сожалению. Или, к счастью, я не знаю. Как Суть в том, что нам это не выгодно, но mm -hmm. для людей это выгодно, для больших людей это выгодно. Почему они это продолжают делать? Mm -hmm. Мы сейчас твердим о том, есть ли граница вообще Украины, то mm -hmm. есть в Луганской области, или ее нет. Или мы просто создаем регион, в который можно вбрасывать все, списывать mm -hmm. на него все, творить все, что угодно, то есть давайте считать, mm -hmm. давайте смотреть. Mm -hmm. Если говорить дальше о каких-то большой политике, еще что-то, то есть безусловно, то есть, есть элементы большой политики, то есть это элемент игры. То есть, ну, mm -hmm. ну мы прикро... Давай, mm -hmm. я не хочу рассуждать о геополитике, но ну, то есть, я сейчас, во-первых, у меня не хватает ума, чтобы это все понять, mm -hmm. не хватает информации, чтобы это все осмыслить. Я делаю простые вещи, то, что я могу делать. То есть, я считаю, что каждый из нас должен это делать. Я сейчас вот, вот для меня, на самом деле, это лакшми-прая лак, лак, бумажка, да. То есть, был Майдан. Когда Майдан победил, вдруг стало так много победителей на секундочку. Но все прекрасно знают, сколько их было 18 февраля или 19 февраля этих победителей. Окей. У Победы много отцов, поражения всегда все да. да. да, и сейчас Скажи у нас проще. получается, что вот, вот, Крым, то есть мы посмотрели, кто работал с Крымом, кто возил туда, на свой страх и риск, на страх и риск, извините, на тот момент это казалось страшно, да, что тебя словят, там, уложат как минимум в асфальт лицом, и забьют, будут пытать, а потом отпустят. Казалось страшно. Сейчас уже не страшно. Потому что сейчас те же самые активисты, которые ездили в Крым, которые были на Майдане, теперь ввозят передачу туда. Mm -hmm. Нас немного, к сожалению. То есть мы смотрим, что немного. Да, люди помогают, люди поддерживают, это хорошо. Mm -hmm. Потому что без них, то есть на самом деле, если, если говорить мне лично, то есть мне же еще надо деньги зарабатывать на семью. Мне зарплату никто не платит. За народный интендант мне тоже не надут корочку. Да, то есть. То есть участника боевых действий тоже не дадут, несмотря на то, что я был в Краматорский и скоро буду в славянском. Ну и что mm -hmm. То есть это не важно. То есть я готов это помогать. То есть просто не мешайте или помогите с теми элементарными вещами, которые можно сделать. Mm -hmm. То есть, если вы не можете помочь, идите. На три Фейсбуку, на так? У, да? да. У нас хвилина на хвилину, скажу глядачам, з'явиться в студії командир батальйону Донбас Семен Семенченко. Ми, ми продовжимо цю тему. Останнє запитання, Максиме. До вас як би ви оцінили на загал твердження тих людей, які говорять про те, що там, в тому горнилі, на південному сході, де гинуть люди, народжується нова українська армія, значить нова українська держава? Іменно по цьому туди йдуть хлопці. Именно поэтому они верят в то, что, пройдя через это пекло, то есть они смогут это... Я согласен с этим, потому что, к сожалению, мы за свою свободу, независимость, кровью не заплатили. Mm -hmm. Теперь мы платим своей mm -hmm. кровью. То есть и я верю в то, что она родится. И они вернутся сюда, mm -hmm. и они спросят каждой, извините, твари, которая сидит в Министерстве обороны, которая сидела на каналах поставки, и спросят, а почему? не дошли бронежилеты. А mm. почему те деньги, которые люди собрали, они не дошли? Mm. Все мы спросим. Из каких грошей вы побудовали ваши дачи? Никаких вопросов. Да, Генеральская дача это цена жизни. То есть пойдите и посмотрите. Вот это генеральская Это то, что своровано. Он может сказать, я своровал в мирное время. Mm. Но, тем не менее, простите, продавай сейчас и эти деньги отправляй туда. Ну да. Ваши слова до да Богу. в ухо. Дякую сердечно. Максим Мудзик громадский активист, который за власні гроши, разом с своими товарищами Спонсору, если можно так сказать, украинских вояків, которые бережут нашу и вашу свободу на сході Украины.